Наверняка вы знаете, что лаванду нужно регулярно обрезать. Если ее не обрезать, кустики довольно быстро теряют свою декоративность. Побеги одревесневают, становятся лысыми, вся зелень перемещается на верхушку побега. Мало того, они разваливаются в разные стороны. В общем, декоративности никакой. Большинство садоводов, и я в том числе, предпочитают выращивать лаванду в виде таких компактных, красивых, округлых, густо набитых, как принято говорить, шариков. Но что делать, если вам досталась вот такая уже запущенная лаванда, или вы пропустили эти обрезки, и стоит такой голый, лысый куст, и на верхушках только зелень? Исправить ситуацию можно. Можно исправить несколькими способами. И начну с того способа, который в этом году использовал я. Это, конечно, не очень сильно запущенный куст, но, тем не менее, я думал, что все-таки его нужно исправить. Я использовал метод глубокой закопки такого куста. Смысл его состоит в том, что вы должны выкопать свой куст лаванды, выкопать новую большую глубокую посадочную яму и посадить этот куст, выкопанный в эту глубокую яму, таким образом, чтобы на поверхности остались только зеленые побеги. Все одревесневшие побеги должны оказаться под землей. Но это если вы выращиваете лаванду в открытом грунте. Если же вы выращиваете ее в контейнере, сейчас я покажу, что делал я. Итак, я вытащил свой такой полулысый кустик лаванды из контейнера. Обратите внимание, контейнер глубокий, но корневая система лаванды глубоко не уходит. Она размещена в верхней части этого контейнера. Итак, я убрал всю землю от корней, которая не нужна, и убрал часть земли из контейнера. Таким образом, чтобы когда я опустил туда, в этот контейнер, свой кустик, чтобы наверху остались только зелененькие побеги. Все одревесневшие части оказались у меня внизу, внутри контейнера. Ну, естественно, землю, которую достал оттуда, подсыпал новой земли, еще свежей добавил. Все это сверху засыпал. Ну и каков же результат этой пересадки? А вот он. Узнаете? Это тот самый кустик. Прошло 1,5 месяца. На мой взгляд, результат отличный. Посмотрите, какие активные приросты идут. Это значит, что куст себя чувствует очень хорошо, все ему нравится. Да, вот здесь, к сожалению, образовалась такая небольшая лысинка. Скорее всего, нужно было ветки больше сжать друг к другу, чтобы они плотнее друг к другу стояли. Но ничего страшного, я думаю, в следующем году эта лысинка зарастет, и куст примет такую вот компактную, красивую, плотно набитую форму. Мне кажется, отличный результат. Этот метод действительно работает. А какие еще есть методы? Ну, давайте, чтобы вам было понятней, я поменяю вот эти 2 кустика лаванды местами и буду рассказывать. Этот кустик, видите, тоже запущенный и лысый внизу. В общем, выглядит не очень хорошо. Так вот, можно взять, найти какие-то крупные, красивые, природные камни и обложить этот куст таким образом снизу, чтобы наверху остались только вот эти зеленые побеги. Ну, такое неправильное выражение, каменную горку сделать. На мой взгляд, своеобразно будет выглядеть и, может быть, даже красиво. Конечно, при условии, что уже в следующем сезоне вы будете свою, вот этот кустик, который в камнях, тоже регулярно стричь. Тогда вот эти зеленые побеги, которые мы оставили наверху, будут выглядеть красиво. Следующий вариант. Если мы не можем что-то скрыть, что-то исправить, можно это подчеркнуть. Но можно вырезать всякие мелкие ветки, оставив только крупные одревесневшие, сделать такой своего рода бонсай из этой лаванды. Ну, наверняка найдутся любители и такого метода. Почему нет? Правда, стоит учесть, что ветки лаванды довольно хрупкие. И если зимой на такой куст бонсай из лаванды выпадет снег, скорее всего, эти ветки могут сломаться. Поэтому тут следите за этим. Либо поставьте их где-то под навесом, чтобы снег ни в коем случае не раздавил ваш куст. Следующий вариант. Ну, можно, конечно, плюнуть и забыть. Дело в том, что лаванда в природе именно так и растет. Вот такие развалившиеся, одревесневшие ветки, на концах только зелень. Ну, оставить его таким и убеждать себя, что вы выращиваете свой сад в природном стиле. Есть еще один вариант, как исправить ситуацию. Попробуйте коротко, радикально обрезать свой куст лаванды, оставив только такие одревесневшие пенечки. Рано или поздно
на этих пенечках начнут просыпаться спящие почки. И ваша лаванда начнет отращивать молодые зеленые побеги. Метод рабочий, но, к сожалению, потребует довольно большого количества времени. То есть, если вы человек терпеливый, сделайте так и дождитесь образования новых побегов. Ну и, наконец, есть еще один способ, который, в общем-то, я считаю идеальным. Дело в том, что лаванда отлично размножается черенкованием побегов. Нарежьте черенки, укорените их, она просто укореняется, и будут у вас молодые новые кустики. Но самое главное, какой бы метод вы ни использовали, не забывайте про то, что лаванду нужно регулярно обрезать. 1 раз, а лучше 2 раза за сезон. Об этом я снимал видео и рассказывал. Ну вот, я перечислил все возможные варианты, которые я знаю, как исправить эту ситуацию. Если вы знаете другие варианты, пишите в комментариях, с удовольствием почитаю. Ну, я пойду сейчас вот этот второй кустик лысенький пересажу по тому же методу. Вытащу его из контейнера, уберу лишнюю землю, опущу и засыплю землей, чтобы на поверхности остались только вот эти вот зеленые побеги. И хотя уже октябрь, впереди зима, я уверен, что лаванда справится. Да и зимы здесь, собственно, не особо холодные, не особо морозные. Надеюсь, весной она меня порадует молодыми, яркими зелеными побегами. Ну вот, пожалуй, у меня на сегодня все. Красивого вам цветения лаванды уже в следующем сезоне. Спасибо, что смотрели. Увидимся.